Я проповедую сегодня на теме «Просите, и дана будет вам». Или можно назвать эту проповедь «Три уровня молитвы». Три уровня молитвы. Или «Просите, и дано будет вам». Откройте, пожалуйста, Евангелие от Матфея, 7 главу, 7 стиха по 8. Написано, Евангелие от Матфея 7:7. Просите, и дано будет вам. Ищите, и найдете. Стучите, и отворят вам. Ибо всякий просящий получает, и ищущий находит, и стучащему отворят. Это Иисус говорит, между прочим. Иисус делает молитву простенькое дело. Иисус не осложняет молитвы. Иисус не говорит, чтобы молиться и быть услышанным, то нужно находить какие-то книги или какие-то тетради, те молитвы от какого-то святого, который жил в 15 веке или 14 веке, чтобы выучить эти, надо какие-то молитвы выучить наизусть, чтобы быть услышанным. Иисус так не говорит. По крайней мере, вы это не видели, там, где мы читали. Иисус делает молитву простым делом. Иисус делает молитву обыденным делом. Иисус превращает молитву в занятие каждого неизбранных. Каждого. Они избранных. То есть Иисус превращает молитву в разговор, а не в какие-то мистические слова. Иисус говорит, чтобы молиться и быть услышанным, очень просто. Просто просите, и дано. Как это просить? Что просить? То, что тебе нужно. Просто так. Без церемонии. Как это? И кто-то говорит, я ни одну молитву не знаю. Кто-то скажет, а я знаю 5 молитв. 10 молитв знаю. Потому что дедушка возил в церковь в детстве. Хорошо, конечно, знать какие-то молитвы. Но слушай, как человек, который жил в прошлом веке, мог знать твои потребности сегодня? Он писал по его нужде. Он писал эти молитвы относительно твоей зови души. Вообще-то молитва – это зов души каждого человека. У тебя же есть твоя душа. Ну, взывай к нему. Иисус говорит просто так. Без осложнений. Просите, и дано будет вам. Так просто. Просите, и дано будет вам. Бог хочет, чтобы вы именно так просто доверяли Ему. Что если я спрошу, даст мне. Если только спрошу, если только подойду к Богу, Он так любит меня, что Он меня услышит. Если только просить у Него, Он так думает обо мне, Он так печется обо мне, что Он не может оставить меня незамеченным. Он не может просто так забить или не замечать меня. Ты должен знать, что так оно и есть. Ты должен знать, что Бог больше хочет исполнить твои нужды, чем ты сам можешь исполнить это. У него больше рвения помочь тебе, чем ты даже себе самому хотел бы помочь. Поэтому, когда он говорит, что о молитве, он просто говорит, поэтому не думай и не переживай, услышит ли Бог меня или нет, и как мне подойти, как мне ему объяснить, как мне донести до него, поймет ли он или не поймет. Слыши! Речь идет о Боге. Речь не идет о твоем отцом земном, и речь не идет о твоей подруге или о твоем знакомом. Речь идет о Боге. А это обозначает, что Он Бог. А если Он Бог, значит Он
все ведущие, он знал эту ситуацию в твоей жизни, даже до того, как ты обратился к нему. Поэтому ты можешь просто доверчиво, вот просто так подойти к нему и говорить ему: Господь, ты видишь эту ситуацию, она меня мучит, она меня беспокоит. Я обращаюсь к тебе, Господь. Сделай что-нибудь. Я верю в тебе, что ты можешь. Просите, и дано будет вам. Задумайтесь над этим словом. Просите. Так просто, и также просто дано будет вам. Так что молитва — это не просто какой-то обряд, или какое-то упражнение, которое люди делают, потому что принято вот так делать. Слушайте, братья, всякий раз, когда ты стоишь в молитве, знай, что если только открою рот, он услышит. Так что прежде чем ты начнешь молиться, просто знай, что вот уже отвечающий Бог ждет, только чтобы я начал просить. Многие думают, я тоже, это вопрос тоже меня беспокоит какое-то время. То зачем вообще нужно просить у Бога? Если Он всемогущий Бог, если Он все знает, если Он заинтересован, чтобы я получил ответ и помощь, тогда чего мне вообще просить, чего Он не делает это запросто, а? Он же Бог. Он-то знает, что у меня есть эта нужда и проблема. Чего Он это не делает? Слушай, тогда и делай. Почему мы ходим в церковь и на проповедь? То Бог, Он имеет свой престол на небе. Мы живем здесь на земле. Согласно 2 Коринфянам 4:4, там написано, что Бог, маленький Б, Бог этого мира, нынешнего мира, этого века нынешнего, есть дьявол. Хочешь, не хочешь. Это есть истина. Бог этого мира. Почему мир такой злой? Почему много войн, катастроф и так далее? Потому что не Бог, всемогущий Бог, правит миром как таково. Слушайте внимательно, не спешите бросать мне камни. Этот мир в руках у дьявола сейчас. Как это произошло? Кто-то знает, кто-то еще не знает. Я быстренько расскажу. Вы помните, когда Бог сотворил небо и землю, Он передал полномочия над землей кому? Адаму, человеку. И сказал ему: владычествуй и господствуй. Он сказал Адаму, чтобы он стал Господом, владыка этой земли, как бы Богом этой земли. Маленький Б. И что случилось в результате? Хитростью дьявол торговал Адамом, и Адам уступил свое право правления землей кому? Дьяволу. Это значит, дьявол стал на место, которое должен быть стать то человек. То есть, это то же самое, что ты проиграл. Но есть некоторые, которые любят азарт. Играют это самое. Ты заложил свой дом, проиграл, этот дом становится чьим? Человек, этому кредитору или как это. Это факт. Но, если ты найдешь деньги, чтобы выкупить, тогда это может стать твоим обратно. Но здесь то же самое. Бог сотворил землю, и земля все время принадлежала Ему. Пока Он не отдал человеку на аренду, направление. Но это Он отдал человеку направление не на всю жизнь, не вечно. Вы понимаете, да? Поэтому это как будто Бог дал землю человеку на время. И когда
человек уступает свое право управления землей дьяволу, значит, дьявол, как вы думаете, будет господствовать и иметь власть над землей каким сроком? Этим сроком, который была дана человеку или навечно, он будет иметь право правления. Дьявол будет иметь право правления. На время, которое это было дано Адаму. Потому что Адам проиграл. Он не Бог проиграл землю. А Адам проиграл землю. Поэтому сейчас дьявол, он имеет правление, право правления, он является, имеет право господствовать над землей определенное времени до конца того термина, который был установлен самим Богом. И с того времени, как человек уступил свое право дьяволу, человек стал рабом или ниже сатаны, рабом сатаны. Сатана уже имел право распоряжаться землей и те, которые там, как он хочет. И когда Бог видел такую ситуацию, ему не устраивало, Бог все хотел искупить человека, и поэтому, чтобы он искупил, он мог бы прийти, как Бог, просто перечеркнуть этот договор, но он Бог, тогда это будет несправедливо. Поэтому человек проиграл, человек должен отвоевать это обратно. Поэтому Бог сам вынужден стать. Если бы он будет сражаться с дьяволом, как Бог, то это несправедливо. Потому что это не на одном уровне. Поэтому Бог вынужден стать человеком. Почему Иисус стал человеком? Чтобы именно в плоти и крови, чтобы в теле, чтобы как человек он мог победить грех, искушение, чтобы он мог сражаться с сатаной и победить его на его территории. Вот почему дьявол искушал. Вы слышали об искушении Иисуса, да? Потому что Иисус мог пасть, как Адам и Ева. Все нужно отвоевать, братья. И поэтому, когда Иисусу удалось жить 33 года и не грешил ни один раз, не упал в грех, но показал и доказал свое господство и свою победу над дьяволом, тем, что смертью попрал смерть, этим он говорит, что и верующие в меня таким же образом будут теперь иметь власть над сатаной. Они будут иметь, потому что я победил. Через меня теперь всякий, кто пойдет под моим крылом, становится автоматически свободной от правления сатаны. Хотя мы еще здесь на земле. Поэтому после смерти и воскресения Иисуса Христа, здесь на этой земле, где все время господствовал раньше сатана, теперь появляется маленькое участок, как город-государство. Город-государство. Есть такие города, город-государство, или как мы называем их. Так, государство в государстве. И город-государство, или как, что-то подобное. Да, государство в государстве. То есть появилось царство Божье в этом государстве сатаны. Но кто туда переходит? Это же не физически, что вот территория тебе, Америка, нет, это в духовном мире это все. Теперь благодаря этому действию, этой победе Иисуса, мы теперь выходим и одерживаем победу над грехом. Я не хочу курить, я не курю. А раньше, сатана уже, чтобы я курил, я обязательно буду курить. Сатана уже, чтобы я так действовал, чтобы люди воевали. Поэтому люди, которые живут не в церкви, не Христа, они думают, что они живут, как они хотят. Что они живут, как... Они думают, что они живут, как я хочу, как все. Но на самом деле, то, что они уже живут на этом мире, в этой земле, грешной земле, это автоматически, вольно или не вольно, они живут под диктовкой сатаны. Это как ремонтное управление. Есть такие телевизоры, которые имеют ремонтное управление. И видео, есть такие. Вы видели такое, да? Когда ты сидишь на диване, допустим, да, дистанционное управление или пульт,
И тоже называется ремонтное, как бы ремонтное управление. Это. И это дистанционный путь. Ты сидишь, где-то там далеко чуть-чуть, и переключаешь. Даже можно с одной комнаты включить магнитофон в другой комнате. Иногда есть сильные такие. То же самое в духовном мире, что дьявол делает с людьми. Вот. Пока человек не покается, не примет Иисуса, чтобы Иисус стал его Господом. Вот почему Иисус должен стать Господом человека, чтобы человек уже стать под правлением Иисуса. Вот почему Иисус не просто должен стать гостем жизни человека, а ты сам должен порабощаться Иисусом. Ты должен стать под Иисусом, он должен стать твоим Господом. И когда ты под его правлением, тогда дьявол не может претендовать на твою жизнь. Вы понимаете сейчас, да? Поэтому мы не ходим в церковь только каждое воскресенье, поэтому мы не ходим в церковь каждый раз, поэтому мы общаемся с Богом, поэтому не просто чтобы наши проблемы решились, а чтобы мы были под его правлением, пока мы не попадем в Царство Небесное, пока он нас не подведет через эту жизнь и доведет до Царства Небесного. Если мы отойдем от его управления, какое еще управление есть в мире? Сатанинское. Значит, либо ты там, либо ты там. Если мы отойдем от правления Иисуса Христа, мы попадаем под правлением сатаной. Значит, если мы умрем там, мы попадаем в ад. А если мы умрем под правлением Иисуса, мы попадаем куда? В Царствие Божие. Вот что значит спасение, когда мы приходим под Иисусом. Вот почему спасение можно терять, когда человек уходит из этого царства. Это то же самое, что два государства. Ты уехал туда, умер там, идешь в ад. Ты приехал сюда, живешь здесь, умер здесь, идешь на небо. Теперь при чем тут молитва-то? Молитва нужна потому, что мы еще живем здесь на земле, и несмотря на то, что в духовном мире мы уже под правлением Иисуса, мы уже в Царстве Божьем, но в физическом мире теле наше еще на этой земле. Наше теле еще не в Царстве Божьем там. Поэтому мы имеем теперь право и доступ, и привилегия молиться. Поэтому молитва – это привилегия верующего человека. Что такое молитва? Просить, чтобы Бог, который на небе, и который со мной живет, потому что я его царстве здесь, чтобы он вмешался в дела людские. Или чтобы он вмешался в дела земное здесь. То есть ты здесь на земле, то есть только два человека имеют право здесь, править делом. Теперь человек и дьявол. Вот. Поэтому только два человека могут пригласить чужого человека сюда. Только два человека могут пригласить других людей, которые не живут на этой земле. Только дьявол или человек. Поэтому дьявол, конечно, не обращается к Богу, чтобы он пришел. Это бесполезно. Поэтому мы имеем, потому что это наша территория. Это то же самое, что у тебя квартира, да? Ты живешь там, и твоя дочка, скажем, живет так, и со взятием живет, так? С мужем, она живет с мужем, и ты тоже живешь в этой квартире, а все прописаны там. Кто еще имеет право приглашать людей в эту квартиру, или расписать людей в эту квартиру? Только те, которые там прописаны, правда? Или скажем так, мама и дочка прописаны в одной квартире. Только они, либо мама, либо дочь, может прописать этого зятя, этого третьего человека. Если зять сам придет и скажет, что я хочу прописать мою маму, да, он сам не прописан, как он может прописать другого? Он не имеет права. Только люди, которые здесь живут, которые имеют прописку в этой квартире, могут другого пригласить сюда. И то же самое, в этой земле, можно так сказать, что люди
и дьявол прописан здесь. Чтобы Бог вмешался, пришел сюда, только кто-то из нас должен его пригласить. Вот. Поэтому, когда мы молимся, я, как человек здесь на земле, я живу здесь, я обращаюсь к Господу. Бог сам по себе не просто приходит и начинает делать, творить то, что он хочет. Поэтому Бог ничего не делает, только по молитве или по молитвам людей на земле. Бог ничего на земле не делает, как только по молитве людей. Мы должны его пригласить, чтобы он сюда вмешался. А то у него не было бы права. Потому что земля пока на аренде у кого? У дьявола. Пока этот термин не пройдет, тогда, когда пройдет этот термин, тогда Бог возьмет эту землю обратно, и тогда будет правление Иисуса Христа. Поэтому мы ждем второе пришествие. Но второе пришествие Иисуса будет только тогда, Он сказал нам, когда Евангелие будет проповедовано по всему миру, и тогда будет как раз совпадаться с этим термином, с окончанием срока, по которой эта земля была дана сатаной. Тогда Иисус придет второй раз и будет Богом и Господом над этой землей. Но пока что нам приходится обращаться к Господу в молитве, чтобы Он вмешался в наши жизненные и земные проблемы и ситуации. Так что, если ты не будешь молиться, ты не можешь ничего получить с неба. Ты говоришь, но я так не молился, и я получу спасение. Я же не молился за спасение. В том-то и дело, что ты не молился, но кто-то молился. Видите ли вы, никто не мог просто так спастись. Почему мы имеем ночные молитвы по пятницам, 19 часов, 11 часов. Почему мы молимся дома за наших родственников, за всех киевлян, за украинцев? Потому что мы знаем, что только по молитве Бог действует. Теперь мы возвращаемся к нашей теме. Что такое молитва? Иисус говорит просто. Не надо выучивать какие-то фразы, не надо замучить себя, намучить себя и так далее. Просите, и дано будет вам. Я, как дитя Божие, я прихожу к своему отцу и прошу, и он делает. Но кто-нибудь из вас заметили, что вы много чего просили у Бога, и просили, и не получили. У меня это есть. И, наверное, у вас тоже это бывает. То я прошу, я не получаю, я не вижу ответ. Там есть много причин. Но сегодня я хочу говорить вам именно о 3 уровнях молитвы. Первый уровень молитвы – это тогда, когда я просто прошу Бога, и мне нужно, это просто что кушать, мне нужно что-то кушать, или мне нужна работа, я прошу, Господи, дай мне работу, и так далее. И Он дает. Или какие-то другие молитвы. Ты просто просишь у Него и получаешь ответ. Но это первый уровень молитвы. Но есть второй уровень молитвы, когда ты просишь вот так, за просто так, и не получаешь. Почему ты не получаешь? Потому что молитвы не заключаются только в том, чтобы просить. Там написано в 7 стихе, который мы читали, просите, и дано будет вам. И какая следующая фраза? Ищите и найдете. Это вторая уровня молитвы. Ищите. То есть в этом стихе просите, ищите, стучите. И речь идет все равно о молитве. Когда говорится о том, что просите, и потом ищите, не обозначает, что ищи вот так, что начинает копать где-то, поднимать ковры и так далее. Не. Имеется в виду молитве искать. Вы поняли, да? То есть имеется в виду, что есть уровни одна первая, когда ты можешь просто просить, да, без труда, то есть, без усилия особенно. А есть еще молитвы глубже. Есть определенные проблемы в твоей жизни, которые закапаны внутри, которые тяжело, которые просто так, просить вот, просто дай мне, ты можешь простить. Ты надо, чтобы... Вы помните, в прошлое воскресенье мы молились, мы проповедовали о вере, уровне веры. Так? Что надо расти в вере. Так?
И сегодня мы говорим, что есть уровни тоже молитвы. От веры. И есть некоторые вещи, которые ты просто просишь, а твоя вера еще не может это получить. И надо искать молитвы. Надо искать лицо Божье. Нужно молитвы, нужно промолиться. Искать лицо Божье в молитве за эту проблему. Я вам дам пример. Давайте откроем Евангелие от Марка, 5 главу. Евангелие от Марка, 5 глава, 21 стиха. Когда Иисус опять переправился в лодке на другой берег, собралось к нему множество народа, он был у моря. И вот приходит один из начальников синагоги, так, по имени Иаир, и, увидев его, падает к ногам его, и усиленно просит его, говоря: «Дочь моя при смерти, приди и возложи на нее руки, чтобы она выздоровела». И осталась жива. Иисус пошел с ним, за ним следовало множество народа. И теснили его. Хорошо, это мужчина здесь, начальник синагог, написано здесь, что приходит к Иисусу, 23 стих, и усиленно просит его. Усиленно просит. Это уже отличается от того, что просите, и дано будет вам. Это уже усилие какое-то прилагается. Моя дочка умирает, он мог бы просто просить дома. Но он просит: Иисус, приходи. Приди ко мне домой, чтобы она не умерла и осталась жива. Приди. Это значит, Бог должен оторваться от Иисуса, должен оторваться от его дел. Множество народа следовало за ним. Он должен оставить множество и прийти. То есть это молитва, которая настолько сильно и горячо, что она останавливает Бога. Она сосредоточивает, она берет внимание Бога к тебе. Ты ищешь Бога настолько сильно в молитве, что, Иисус, ты говоришь ему: если ты мне не ответишь, я не оставлю тебя. Я верю, что ты можешь мне помочь. Это уже чуть-чуть усилие. Раньше, может быть, ты молишься, когда у тебя головная боль, допустим, ты молишься 5 минут, или 2 минуты: «О, Господь, исцели мою головную боль», и исцеляется. Без проблем, так? А потом ты обнаруживаешь, что, не дай Бог, у тебя рак. Нужно уже собираться. Уже не 5 минут надо молиться, потому что это более серьезная проблема. Это уже искать лицо Бога. А если ты просто придешь: Иисус, исцели мой рак. Аминь. Говоришь: почему я молюсь, Бог не исцеляет? Или ты подошел к кому-то, домашнюю группу: давайте будем молиться. Они молились молитву согласия: «О, Господь, давай, исцели». И Иисус не исцеляет. Вы помните, сегодня утром была свидетельство одна женщина, что ее сын, да, или дочка, сын опухоль обнаружили кишонка или что-то такое. Почки, да, опухоль. Она сказала: Господь, я не буду кушать, я не буду ничего кушать, буду молиться, пока врачи не дадут подтверждение другое, что он исцелен. Я не буду кушать, не буду ничего есть. Вот это уже искать. Она постилась 3 дня, ничего не кушала. Только молилась. Это уже другой уровень. И они пришли к врачу, и врач говорит, что, наверное, только полуснимок. Они думали, что там есть. Нет, это не было полуснимок или что-то думали. Это было там настоящая опухоль. Но молитва матери, неуступная молитва матери, постом. Почему мы постимся иногда? Потому что мы хотим усиливать наше внимание к Богу. Мы хотим сосредоточиться в молитве. Мы хотим на самом деле его искать. Мы хотим усилить эффективность нашей молитвы, действие и действенности нашей молитвы. Братья и сестры, если у тебя есть проблема, ты молился за эту проблему,
и ничего не решилось. Может быть, как раз это время тебе добавить пост. Ты молишься, ты не получаешь ответ. Ты постишься 2 дня, 3 дня, еще с каким-то, ты кушаешь яблоко, и это, ты не кушаешь мясо, ты кушаешь рыбы и так далее. Может быть, ты молишься с рыбой, ты не кушаешь рыбу, и это не решается. Может быть, это время действительно вообще ничего не кушать. Только пить, или только это время, только чуть-чуть кушать, 1 раз в день кушать. Может быть, это проблема насколько это самое, то есть, когда люди ищут, не просто вот поверхностно, не просто это без внимания. Вы видите, мы иногда мы ищем Бога, мы говорим, хорошо, но быстро. Если мы иногда очень быстро мы получаем ответы, и тут же так же быстро мы отходим от Бога. Но есть моменты, братья и сестры, когда мы ищем Бога, и быстро так уже не отойдешь от Него. Неправильно его делать. И знаете, что такое бывает? Иногда ты делаешь человеку замечание, и в принципе это правильно, что замечание. Допустим, человек еще курит, пришел в церковь, курит. Ты ходишь в церковь, и ты куришь. Да, я пока не могу бросить. Нет, вообще ты не духовный. Зачем ты? Вроде бы, действительно, хорошее замечание делал. Но чего ты делаешь неправильно? Если человек только ходит в церковь год, объявленный месяц, или 2 недели, 3 месяца, и он не может бросить курить еще. Надо ему сказать, а ты еще не можешь бросить курить. Ничего, Бог тебя поможет бросить. Не надо наедать на него, наехать на него. Наезжать на него уже не надо. Только надо с любовью это делать, и тогда будет правильно. Пришли, братья и сестры, молитва отличается от молитвы. Мы говорим о том, что есть 3 различные уровня молитвы. Ты можешь просто так просить, без поста, без ничего, 1-5 минут молиться, все уже сделано, как бы ничего не было. А есть такие ситуации, когда не нужно, надо молиться 2 часа, 3 часа, не нужно еще и 2 часа, 3 часа, еще с постом добавить пост, 2 дня поститься, 7 дней поститься, 10 дней поститься. А потом видишь Божье проявление. Это уже ты ищешь. Здесь написано, этот человек упросил Сына Иисуса прийти к нему. И Библия говорит, что много другие есть. Даже возле Иисуса, возле Иисуса здесь, Иисус не обращает на них внимания. И Он покинул эти все множества, чтобы идти домой. Представляете себе? Чтобы идти домой к другой вообще, который вообще нету здесь. Представляете себе разница? Потому что те, которые здесь, они только, о Господи, не хотят приложить усилия к своей молитве. Но, братья и сестры, если вы будете молиться усиленно, вы слышите меня, да? Когда другие умоляют и плачут, Бог оставит тысячи других, чтобы уделить вам внимание. Потому что написано, Иаков, 5 глава, какой стих, 17? 18, 16, 18. Давайте откроем. Иаков 5. Иаков 5, 16 стих. Признавайтесь друг перед другом в проступках и молитесь друг за друга, чтобы исцелиться. Много может усиленная молитва праведного. Много может усиленная молитва праведного. Много может усиленная молитва праведного. Много может. Какая молитва? Какая? Не понял. Братья, давайте научимся молиться усиленно. Это человек пришел к Иисусу и усиленно упросил его. Многие из вас, ваша молитва целый день заключается только в 2-3 словах. О, Господь, спасибо тебе, что я проснулся. О, Господь, сохрани сегодня целый день. Аминь. Аллилуйя. Я попал работу, надо кучку, это самое, надо умыться. Только в этом и заключается ваша молитва. Не случайно вы мало получаете ответы молитвы. В то время, когда я лично считаю, знаете, когда я пришел к Богу,
я получи крещение Духом Святым. Я не поднимался даже с постели и не выходил с комнаты, если я не промолился час только в духе. О шике теребо катаба ракасая и мокоторо боколория, потому что я знаю, что много чего я не вижу, то, что будет в дальнейший день. Я не вижу, что будет. И я знаю, что Дух Святой, Он знает, что будет, что предстоит в этот день. Поэтому я молю в духе, я пропускаю его впереди. Я предлагаю себе дорогу на целый день. И молюсь час в духе, и молюсь час умом, то, что я знаю, то, что я хочу просить, и так далее. Братья и сестры, слышите меня? Есть польза в том, чтобы искать лицо Божие. Искать лицо Божие. Искать. А он сказал, ищите и найдете. Иеремия 29, 12 стих. Иеремия 29, 12. И воззовите ко мне, и найдете, и помолитесь мне, и я услышу вас. Так? Это одно уровень. Когда ты воззовешь, и ты найдешь, и помолишься, и он услышит. Но прочитай 13 стих. И взыщите меня. И взыщите меня, и найдете. Если взыщите меня, всем сердцем вашим. Взыщите. Вот почему его говорят. Ищите и найдете. Нужно искать Господа в молитвах, в прославлениях, в постах. И просто, то есть усиленно, неустойчиво искать. И Бог дает вам слово. И найдете. Братья и сестры, не ошибайтесь, когда я говорю о том, что вы найдете, это еще не обозначает, что вы должны принять и получить ответ, прежде чем знать, что вы уже нашли. Допустим, я молюсь о том, что Господь, дай мне ребенка, допустим, да? Я молюсь усиленно об этом. Постился, очень много молился. И моя жена не беременна, да? Это еще не значит, что потому что моя жена еще не беременна, поэтому я не получил ответ. Значит, Бог еще не услышал меня. Нет. Иногда Бог уже услышал тебя. Вообще-то не только иногда. В основном Бог уже услышал тебя. Прежде чем ты увидишь результат. То есть, но ты будешь это знать по-разному. Услышанная молитва можно знать, если молитва услышана или нет, не только когда ты увидишь факт. Да, видеть факт, это уже последняя стадия подтверждения того, что твоя молитва услышана. Но до того, как ты увидишь непосредственно этот результат, этот факт, о чем ты просил, вы слушаете? Есть ряд многих других способов, как Бог доказывает тебе или подсказывает тебе, что Он уже услышит тебе. Во-первых, если я прошу, то Господь, дай мне квартиру или ребенка, и у меня еще не появилась квартира. Допустим, я молился за квартиру в 94 году, это 3 года, да? В 94 году, и я знал уже в 94 году, что Бог уже услышал эту молитву. Но появилась квартира только в 97 году. Но я не продолжал молиться за квартиру в 95 и 6. Потому что я уже знал в 94, что Бог уже мне дал квартиру. Хотя я еще ее не увидел. То же самое, однажды я шел ночной. Мы начали церковь в 94 год. И я сам тогда вел молитвы, потому что у нас новообращенная церковь были новые христиане. Я сам вел, вы представляете себе, ночную молитву. Я до этого имел какие-то учения днем. 7 часов, 6 часов я учил до 9. А потом с 9 до 11 я принимал людей, разговаривал с людьми. А потом с 11 до 6 утра я на ногах сам вел прославление и сам вел молитвы. То есть это почти 12 часов. И
Так было протяжение 3 месяцев. Однажды я шел домой. Это у меня не было ни одного человека, у кого машина была в церкви. Ни у кого не было машины. Никто не мог меня подбросить. И поэтому я всегда ходил пешком, сначала в транспорт, а потом пешком. Еще мне надо было идти 15 минут пешком до своего дома, после метро. И однажды я шел так. Я уже еле-еле ходил. 5 утра, ты не спал, 6 утра. Я еле-еле ходил, я уже замужний такой. И я говорю: Господь, я делаю твою работу. Но если это тебе угодно, тут такая отчаянная молитва была. Если это угодно в твои глаза, дай мне от что-нибудь, чтобы человек, хотя бы один, кто имеет машину, пришел в церковь, кто мог быть иногда подвозить. И вдруг я увидел видение. Я увидел белую машину перед собой. Я увидел машину BMW. Боже мой, никогда в жизни зачем? Я думал тогда, что никогда в жизни не буду ездить на BMW. Серьезно? Когда у тебя еле-еле 1 гривны в кармане, и кто-то говорит, что у тебя будет BMW, ты думаешь, что он с ума сошел. Но я пришел в церковь на следующий день, в воскресенье, и я сказал, что у меня будет BMW. Это было в 94 году, я так пророчествовал, и ничего не было. Только через год у меня появилась Nissan. Машина такая. Только через год, но не BMW появилась. Но в 97 году, когда я не искал, Бог подарил BMW. И купил, это стоит $35,000. Я бы никогда не дал деньги на так. Я бы никогда не дал такие деньги за машину. Много людей надо спасти. Даже когда мне дали BMW, я хотел продать, но не продавалась. Бог говорит: я тебе дал. Слушайте, 2 примера. За квартиру молился 2-3 года. Откуда, допустим, в отношении BMW, я сразу знал, что будет. Почему? Потому что я видел видение. Бог, наверное, это просто мне дал, чтобы утешить меня. Потому что я был очень расстроен, я был очень уставал, очень сильно. И иногда Бог даст тебе такое подтверждение, даст тебе видение. Иногда Он не даст тебе, чаще всего Он не даст тебе видение. Это реже всего Он дает видение. И чаще всего Он ждет, чтобы ты внутри себе почувствовал, что я знаю, что это уже будет. Я знаю, что Бог уже услышал. То есть будет внутреннее подтверждение. Ты молишься, да? Иногда ты молишься за что-то. Молишься. Кто-то говорит: поверь, возьми. А ты внутри знаешь, что никакой еще вера не дошло еще. Ну, ты чувствуешь, что надо еще молиться больше. А иногда ты просто чувствуешь, что нет, уже не надо молиться. Все, я знаю, что будет ответ. Я знаю, что это вопрос решен. Это называется внутреннее свидетельство. Вот, это то, что было в отношении квартиры. Когда я молился, мы молились с женой. Знаете, мы молились. А потом вдруг я знал, что у нас будет квартира. И я даже сказал жене, что до конца, именно 97-й у нас будет квартира. Просто я не слышал ничего, но просто внутри было внутреннее свидетельство. Я знал, что так будет. Поэтому чаще всего, братья и сестры, Бог будет подтверждать именно через внутреннее свидетельство, что Он уже услышал тебе. Слушай, дальше. Еще один способ, как ты будешь знать, хотя ты еще не видишь факт конкретный, что Бог уже услышал тебе, это то, что иногда Он тебе даст слово с Библии, как подтверждение того, что эта молитва твоя уже услышана. Или проповедь, или чтобы просто подтвердить, что то, что ты просишь, уже дано, чтобы дать тебе свидетельство такое. Через Слово Божие. То есть следующий способ, как Бог тебя подтвердит, что Он уже тебя услышал, хотя ты еще не видишь результат. Почему я это все говорю? Потому что когда Он говорит, что ищите и найдете, это не значит, что ты должен видеть конкретно, физически, вот так, чтобы знать, что ты уже нашел. Это значит, что когда ты ищешь с молитвой, действительно с отчаянием молитвы,
что Бог даст тебе знать, что Он уже, чтобы ты знал, когда Он уже услышал тебе. И очень многие приходят ко мне и говорят: пастор, ну слушай, мы уже молились за эту проблему, кто-то мне говорит, продолжай молиться, а кто-то мне говорит, Бог уже слышит тебя, больше не молись, благодари. Что мне делать? Молиться дальше или благодарить? О, кто-то говорит, благодари, а ты говоришь, молиться. Откуда тогда мне знать? Вот почему я вам объясняю это, то, что я объясняю. Что будет какие-то подтверждения тебе. Ты будешь сам знать, услышал ли тебя Бог или еще не услышал. То есть первый способ через мое видение. Второй через внутреннее свидетельство. Третье через слово. Бог может тебе показать какое-то слово в Библии или проповедь, чтобы подтвердить тебе, что вот как раз о чем ты переживал. Четвертый способ, как Он может еще слышать тебя, это может быть через пророчество. Бог может просто дать, ты молишься о чем-то, никто не знает об этом, и Бог проговаривает. Вы знаете, что с пророчеством? Вы знаете, что такое пророчество? Бог дает пророчество кого-то, чтобы сказать, о чем ты молишься, Бог уже услышал, и ответил тебе, чтобы успокоил. Значит, ты искал, ты еще не видишь результат, но это пророчество дает тебе успокоение, что Бог уже услышал. Пятый способ, как Бог может тебе дать подтверждение, что уже твоя молитва услышана, может быть через сон, пророческий сон. То есть во сне иногда Бог тебе покажет, что Он уже услышал. Или следующий, шестой способ, как Бог иногда подтверждает, ты можешь просто слышать голос. Но это реже всего, как будто я говорю вам, как будто кто-то говорит вам, очень видно. Просто подтверждать. Но это не Бог, это очень редко это использует. Потому что, чтобы мы не попали в заблуждение, чтобы мы не начали искать голоса какие-то, кто-то скажет. Нет. Бог чаще всего говорит через внутренний голос, через внутреннее свидетельство. Вы поняли меня, да? То есть, ищите и найдете. Как мне знать, когда прекратить, когда перестать искать? Когда я увижу и свидетельство. Не когда я увижу ответ, а когда я получу какое-то свидетельство. И последний, седьмой способ, как Бог дает подтверждение еще вам, что вы уже получили. Бог может, Библия говорит, что Бог подтверждает Его слово, Его решение миром. Мир. Ты молишься о чем-то. Раньше у тебя было, может быть, какое-то беспокойство и так далее. Но вдруг наступает какой-то мир. Покой какой-то. Вот миром и покоем часто Бог этим дает тебе свидетельство, что твоя молитва услышана. Что то, о чем ты просил, что Он услышал. 7 способов. Как вы можете знать, когда остановить, когда Бог услышал вас или когда еще нет. Вы поняли, да? Вот. Но там, в этом 7 стихе, который мы читали, там написали, ищите, вернее, просите, и дано будет вам. А потом идет, ищите, и найдете. А потом еще идет, и один еще это самое, там есть фрагмент. Стучите. Значит, еще есть третий уровень молитвы. Когда нужно стучать именно. Что значит стучать? Это уже более серьезно. Вы догадались? Это уже более серьезно. Это уже не просто искать молитвы пастыря. А тут уже включает в себе и то, и другое. Но еще и больше. Стук. Вы знакомы, конечно, со стуками. Мы все знаем. Правда? Стук. Стучите и отворят вам. Это значит, я прихожу к Богу, молюсь, и вижу, что проблема не решается. Ищу молитвы, молюсь, пощусь, не получаю ответ. Ничего не получаешь. Как это так? Это значит, ты ищешь лица Божьей в молитве несколько раз. То есть ты молился, постился, допустим, 7 дней, ждешь, чувствуешь, еще нету, не решено. Вопрос не решен. Проблема не решена.
А потом, через какое-то время, ты чувствуешь, что нет ответа. Ты опять идешь к Богу. Хотя молишься так сильно, и с постом еще, допустим, еще раз 7 дней или 3 дня. И ты видишь, что нет решения. А потом еще, то есть ты настойчиво уступишь, это значит, ты все усилия, не только один раз, несколько раз, идешь по нарастающему. Пока Бог не даст тебе это же свидетельство, что Он уже услышит. Давайте, допустим, откроем, я вам дам подтверждение Библии. 2 Коринфянам. 2 послание Коринфянам. 12 глава. 12 глава. Так, 6 стиха по 9 стих. 6 стиха по 9 стих. Впрочем, если захочу хвалиться, не буду неразумен, потому что скажу истину. Но я удерживаюсь, чтобы кто не подумал о мне более, нежели сколько во мне видит или слышит от меня. И чтобы я не превозносился через случайностью откровений, дано мне жало в плоть, ангел сатаны удручат меня, чтобы я не превозносился. То есть у Павла здесь была проблема, у него была, Бог очень сильно использовал его, и через него была написана 1/3 часть Нового Завета. То есть у него было откровение как никому, никто еще. Ему было открыто такие вещи, которые никому еще не открыто. И Бог специально создал вокруг него ситуации, которые он называет жало плоти, когда ему было так тяжело, и он, чтобы Бог, допустил это. Написано, что был допустим ангел сатаны, чтобы принести ему жало плоти. Он это назвал жало плоти. Было у него проблемы специально допущены, чтобы он не возносился, чтобы он не гордился слишком много. Чтобы он не возгордился. Какие это жало плоти? Это можно считать потом, можно считать то же самое в этом месте 10 стиха. Давайте будем читать 11 глава 23, да. Христовы служители, без ума говорю, я больше, я гораздо более был в трудах, безмерно ранах, более в темницах и многократно при смерти. Почему Бог, вроде Бог всемогущий, да? Он служитель Бога. Почему Бог его не освобождает от этих проблем? Потому что у него было столько много откровений, столько много силы, что нужно было, чтобы эти искушения были возле него, что он постоянно возле смерти, в тюрьмах и так далее. Бог не прекратил это, чтобы его укротить этим, чтобы он не возгордился. 24 стих. От иудеев 5 раз дано мне было по 40 ударов без одного. То его били 39 раз. 3 раза меня били палками. Однажды камнями побивали. 3 раза я терпел корабокрушение. Ночь и днем пробил во глубине морской. Много раз был в путешествиях, в опасностях, на реках, в опасностях от разбойников, в опасностях от единопленников, в опасностях от язычников, в опасностях в городе, в опасностях в пустыне, в опасностях на море, в опасностях между лже-братьями, в труде и в изнурении, часто в дени, голоде, в жажде, часто в посте, на стуже и в наготе, и так далее. То есть, у него были такие проблемы, и он называет это все жалоб плоти. И когда это тяжело, представляете себе, сколько он принес. И он обратился к Богу, что Господь, почему ты меня не освобождаешь от этих всех неприятностей? Поэтому давайте будем читать теперь 12 главу.
8 стиха. Трижды молил я Господа о том, чтобы удалил его от меня, чтобы удалил этого ангела сатаны, который создает ситуацию для него, чтобы удалил его от него. Но, 9 стих, но Господь сказал мне, довольно для тебя благодать моей, ибо сила моя совершается в немощи. И потому я гораздо охотнее буду хвалиться своими немощами, чтобы обитала во мне сила Христова. Вы не поняли? Бог отказался, делать то, что он просил. Почему? Не потому, что Бог не хотел ему помочь, а Бог ответил на его молитву. Потому что Бог понимал, что именно благодаря этим неприятностям он остался кротким и смиренным. Вы поняли? Поэтому Бог его не избавил от этого ангела сатана. Потому что Бог не хотел его потерять. Аминь. Но в этом случае мы видим, что он сколько раз обратился к Богу? В 8 стихе сколько раз? Он сначала молился, как обычно, не получил ответ. Как это так? Я, апостол Павел, молюсь, не получил ответ. Ну, начал искать, с силой и энергией, так, Давид, и не получил ответ. Как это так? Бог, ты сказал, что ищите и найдете. Ты сказал, если мы будем искать всем сердцем, мы найдем. Пока шалабо. Господь, во имя Иисуса, я прошу тебя, делай что-нибудь. Второй раз, ничего не делается. Господи, что это такое? И Господь, хорошо, еще раз пойду. То есть, когда человек именно неоднократно вот так стучит и приходит к Богу именно с таким, это называется стучит. Стучащему откроется. Как это откроется, когда Бог, он стучал на самом деле, и Бог ему не дал ответ? Это неправильно, это неправда. Дан был ответ, между прочим. Как раз ответ был дан. Потому что он стучал, сначала не получил ответ, но на третий раз, после третьего раза, он уже точно получил ответ. А какой ответ он получил? Благодать моя довольна для тебя. То есть, даже если ты об этом и речь, что когда ты ищешь лицо Бога, когда ты слушаешь Богу, ты должен получить какой-то ответ. И не думай, что отказ – это не ответ. Вы поняли, не? Иногда нет лучше ответ, чем да. Иногда отказ есть ответ. Допустим, тут он говорит, что Господь, избавь меня от того, а Бог ему дал слово, ему дал ответ. Ответ на его молитву. Нет, я тебя не избавлю. И дал ему причину. И дал ему объяснение, почему он его не избавил. Ответ был дан или нет? Был дан ответ. То есть, то же самое. Даже когда человек ищет лицо Бога, даже если он не получит то, что он хотел, Бог проговорит ему почему. Когда ты доходишь до 3-го уровня молитвы, и ты упрашиваешь Бога так, если ты даже не увидишь что-то, ты услышишь голос Бога. Когда человек стучает, обязательно стучит, обязательно откроется ему. Когда человек ищет, обязательно находит. Ты найдешь ответ, или Бог объяснит тебе, почему ты не можешь найти ответ. Еще раз просим, еще раз смотрим. 3 уровня молитвы. Просите, и дано будет вам. Ищите, и найдете. Братья и сестры, сколько раз ты действительно искал лица Бога в молитве? Или вся твоя молитва, молитвенная жизнь еще не дорос. Ты еще не дорос до такого уровня. Или, может быть, ты даже не ищешь Господа молитвы. Ты просишь, не получилось, бежишь к лидеру. Или кому домашней группе. Они тут же молятся, ничего не получается, тогда ты уже ропщешь. Бог почему ничего не делает? Может быть, Бог хочет тебя как рассказать, вырасти. Что тебе надо пониматься. Что тебе надо просто начинать искать теперь, а не стать на уровне прощения. Когда ты начинаешь искать, ты найдешь обязательно. Если ты будешь искать, ничего не находишь, тогда перейти от искания к тому, кто стучит. Когда ты будешь стучить, тогда хочешь не хочешь, откроется.
Bracia e sostre. Mas potrei твою ситуацию, на твою молитву, на твои проблемы. Как ты думаешь? Ты думаешь, что оно нерешимо? Братья и сестры, слушайте. Если есть проблема, если есть горе, которое не поднимается, если есть проблема, которая не разрешается, это либо мы еще не молились, либо мы еще недостаточно молились. Вы хотите, чтобы я это повторил? Если есть проблема какая-то, которая не решается, или горе, которое не поднимается, это либо потому что мы еще не молились, либо мы мало молились, либо мы еще достаточно не молились. А когда речь идет о молитве, ты говоришь, я уже молился, просил. Он то и дело. Молитва, просто чтобы просить, в том, чтобы просить. Молитва бывает от до стучания. Еще можно искать молитвы, можно стучить молитвы. И такие люди не уходят и отвечены. Поэтому мы будем молиться сейчас. Я хочу, чтобы ты взял свою проблему, и чтобы ты обратился к Богу, просто то, знаешь, что как только что ты стоишь в молитве, Он готов тебя слышать. И чтобы ты, если тебе надо искать, ищи. Если тебе надо стучить, стучи. Только чтобы ты получил ответ. Кто хочет, может стать, кто хочет, может сидеть. Давайте будем молиться. О, Господь, Маша, Каторо, Махая. Подними твои нужды к Богу. Обратись твое лицо к Нему. Обратись твое лицо к Нему. Обратись твое лицо к Нему. Открой твое сердце перед Ним. Ищи Его лицо, чтобы Он услышал тебя сегодня. Обрати зов к Господу. Зови к Нему. И Он услышит тебя. Моко Тамара. Колама Косия Бахою. Господь, мы благодарим Тебя, что Ты Бог, слышащий молитвы. Катабаро Котабарака Табуракая Баба. Куробосо Катая Лабохосоя. О, обратись к Богу в молитве. Обратись к Господу. Закрой твои глаза. Поговори с Богом о твоей проблеме, о твоей немощи. Келебуро, катая лаба, катая ла. Макиде келебара, катире лаборого. Обратись к Нему. Высказывай Господу твои проблемы. Проси у Него помощь. О сердце, вы найдете меня, когда вы будете искать меня всем сердцем вашим. Всем сердцем вашим. Всем сердцем вашим. Всем сердцем. Давайте будем молиться Ему. Прокляни твою проблему. Прокляни твою горе. Прокляни твою горе. Обратись к этой проблеме. Во имя Иисуса я запрещаю, я проклинаю тебя. Я проклинаю семейные проблемы во имя Иисуса. Я проклинаю бесплодие во имя Иисуса в моей жизни. Именем Иисуса. Келе калака табакая. Кила катобо робакая моронто. Проговори твоя ситуация. Проговори твои проблемы. Проговори твоя горе. Проговори молитвой силы. Аллилуйя. Давайте будем прославить Иисуса. Просто верою благодарить Господа. Держи за Иисусом сейчас.